Друзья, приветствую всех на канале. Не смогли пройти мы мимо одной темы, когда пенсионеры злоупотребляют своим возрастом, своим, скажем так, статусом, прикидываются бедными, несчастными, но при этом пытаются получить максимальный бенефит, бенефиты для себя лично. Ну вот, например, у нас есть там один случай, информационное агентство рассматривает. Ну и вот смотрите, что пишет пенсионер. намагаючись отримати обмежувальний припис, тобто чоловік хоче, якби как бы, сам жити в квартирі, шикувати і так далі. Но останніх співвласниками намагається не пустити в цю квартиру. Ну і відповідно от заявлення, що він пише. ключова фраза, давайте я вам його зачитаю. Прошу окрему увагу звернути на мій вік та стан здоров'я. про то, что я є пенсионером. То есть вот он написал заявление, ну и в конце вот написал, прошу окремо звернуть увагу на мой то стан здоровья, про то, что я є пенсионером. Ну и то есть судья должен вынести на основании уже этого решение, которое бы его удовлетворяло, этого пенсионера, на наш, по нашему мнению, извращенца. А, вот. Ну и смотрите, бык здоров как бык, соответственно, то есть стан здоровья у быка отличный, быковский вот, ну, документов никаких там не прилагается и так далее. То есть, ну, не инвалид, там, не болеет ничем, ну и так далее. Но вот идет упор на то, что он есть пенсионер, у него ВИК поважный и так далее. Ну и повторюсь еще раз, судья должен это все враховать и сказать, да, действительно, то есть, враховывающий ваш ВИК поважный, я должен вынести решение, которое бы вам понравилось. Друзья, если у вас были аналогичные ситуации, я прошу поставить как бы лайк. Не для лайков для канала, нам это особо не нужно. У нас другая, скажем так, целевая аудитория. Просто для того, чтобы мы поняли, насколько вот такое злоупотребление пенсионерами в своих заявлениях, в своих звернениях распространено. То есть мы по помощи, при помощи лайков мы это поймем. Ну а сейчас предлагаю послушать... Як uh, цей пенсіонер, який, ну, як то кажуть, за своїм віком, за станом здоров'я, ну такий бідненький і так далі, uh, общається з людьми. Батьків поважати треба, синовочек. Пов да, в тебе що ж там, прийом на дочках Гладково росте. А що вона з тобою буде? Скажи, що ти її через недільку, через дві? В місті ж купаєтесь в ванне. Запис дасте з бодікамери. Ми в суд. Це все надамо. Запис буде повний з бодікамери? Ну все повний. Воно все безпреривно. Зараз приїдемо, скинемо на флешку. Ну, що на там, Воно все на диск буде.